Осень в Петербурге всегда была особенной. Воздух пропитан дождем, улицы блестят от отражений фонарей, а ветер шепчет старые истории тем, кто умеет слушать. Анна шла по Невскому, кутаясь в шарф, который пах лавандой и домом. Она не любила осень, до того дня, когда встретила Алексея. Он стоял у книжного магазина с чашкой кофе и книгой Пастернака в руках. Когда их взгляды встретились, время будто растаяло в холодном воздухе. Алексей улыбнулся, и Анна почувствовала, что впервые за долгое время ей стало тепло. «Вы тоже любите Пастернака?» – спросил он. «Люблю», – ответила Анна, – «особенно доктор Живаго». «Тогда, наверное, вы знаете, что осень – это время любви и потерь». Так все началось. Они стали встречаться каждый день, в кафе у реки, на Старом мосту, в музее, где тишина казалась живой. Алексей был художником, писал картины ветра и дождя. Анна преподавала музыку детям. Их жизни были просты, но наполнены смыслом, пока они были рядом. Однажды Алексей написал картину под названием «Ветер, что принес любовь». На полотне девушка у моря, волосы развиваются, глаза полны света. Он подарил ее Анне. «Это ты», — сказал он, — «ты, мой ветер». Но счастье, как и ветер, долго не задерживается. Через несколько месяцев Алексей заболел. Вначале это казалось простудой, но врачи сказали, болезнь сердца, врожденная, тяжелая. Анна не верила. Она сидела рядом с ним в больнице, держала его руку, слушала, как снаружи по стеклу бьет дождь. «Не плачь», — сказал он однажды, — «если ветер однажды коснется твоих волос, знай, это я пришел попрощаться». Его не стало в конце ноября. Анна стояла у того самого моста, где они когда-то встречались. Ветер бил в лицо, листья кружились в воздухе, как воспоминания. Она держала в руках ту самую картину. Прошло 2 года, она переехала в другой город, начала преподавать музыку в новой школе, но каждый вечер выходила к реке. Ветер приходил и приносил запах кофе, дождя и лаванды. Иногда ей казалось, что она слышит шаги за спиной, будто Алексей идет рядом. Она научилась жить без него, но не без памяти. Любовь не умерла, она просто стала тенью ветра. Однажды, в самый обычный день, Анна возвращалась домой и вдруг увидела в витрине антикварного магазина картину. Ее сердце остановилось. На картине была она, в том же платье, на том же берегу. Внизу стояла подпись «Ветер, что принес любовь». А.М. Ее пальцы дрожали, когда она вошла в магазин. «Откуда у вас эта картина?» – спросила она у продавца. Один мужчина оставил ее несколько лет назад. Сказал, если придет девушка с глазами, как дождь, продайте за любую цену. Анна купила картину и принесла домой. Поставила ее у окна. Вечером открылось окно, легкий ветер коснулся ее лица. Она улыбнулась сквозь слезы. «Здравствуй, Леша», – прошептала она. С тех пор каждый вечер, когда ветер трогал занавески, Анна знала, это он приходит напомнить, что любовь сильнее времени. Дефис. Зима сменилась весной, потом летом. Люди вокруг смеялись, влюблялись, теряли и снова находили друг друга. А Анна все так же сидела у окна с чашкой кофе, смотрела на картину и слушала ветер. Он больше не приносил боль. Теперь он приносил память. Иногда она закрывала глаза и представляла, как Алексей рисует где-то в другом мире небо, дождь, ее улыбку. И где-то там, за гранью видимого, 2 ветра, ее и его, все еще встречались. Дефис.